Всем привет, дорогие друзья! И сегодня для обзора мы не стали для вас снимать какой-то грузовик, либо машину, а решили добраться до спецтехники. И поэтому сегодня на обзоре у нас микропогрузчик Balkan Car DV1792, болгарского производства. Я посчитал, что это будет интересный ролик, поэтому наслаждайтесь просмотром и поехали! Погрузчик этот был произведен в 1988 году. И до сих пор, в принципе, эта техника работает. Движочек здесь стоит обычный, безнаддувный, дизельный, 4-цилиндровый, на 70 лошадочек, которому хватает за глаза. Максималочка здесь, ребята, 20 км в час. Немыслимых 20 км в час. При всем при том, что масса этой машинки, вроде небольшая машинка, вот в длину где-то метра 2,5, в высоту 5 тонн. 5 тонн. Вот там на задней территории раньше он стоял. После дождичка один раз он застрял. И, короче, зелом его 130-м не дернули. Его не получилось дернуть, потому что настолько он тяжелый. Все почему? Потому что здесь вот эта вот конструкция сзади, это целая цельнометаллическая чугунная чушка. Огромная. Противовес специальный. Из-за того такая масса. И сделано это почему? Потому что собственная грузоподъемность у этого погрузчика 3,5 тонны. Ну и сделано это, конечно, для того, чтобы он просто-напросто не опрокинулся при перемещении. Резина здесь стоит еще с лохматых годов. Ее не меняли. Тут даже... Во! Рекорд. Еще на болгарском написано. Не видно? Ну не видно, так не видно. Короче, R английская. Первое. Все R английские, а вот D русская. Да как русская написано? Ну ладно, резина, короче, еще с 80-х годов ее так и не меняли. Тормозов здесь нету. Ну, в принципе, здесь просто сцепление можно выжать, и все нормально будет. Так, что еще? Все вот это вот навесное оборудование, вот эти вилы, вот этот грузовой механизм, он приводится в движение гидравлическим насосом, который работает от двигателя. Ну и все. А вот это на двигателя. Получается, рычагами вот этими мы контролируем наклон вертикальный с самой вот этой башни и подъем вил. Выворот на таких погрузчиках колес почти по 90 градусов, это, наверное, градус 85, потому что он разворачивается аж на месте. Все, прокатимся, вы увидите, как он разворачивается. Вообще эти машинки считаются очень надежными. Они в основном распространены у нас на постсоветском пространстве и ныне в странах СНГ. Ну и почему распространены? Потому что, во-первых, надежны, во-вторых, ремонтопригодны, в-третьих, запчастей можно найти везде. Но в-четвертых, у них у самих цена не такая большая, как например, у немецких или каких-то других аналогов. То есть поэтому их до сих пор покупают, да, и таких годов покупают, и новые покупают, то есть каждому свое. Что здесь написано? Год 1988, грузоподъемность 32 килоньюта, 3200 у него грузоподъемность, высота подъема 4,5 метра. Собственная масса 4980 килограмм. Ну, как я говорил, максимальная скорость 26,1 метр в секунду, 20 км в час. Так. Подвески здесь, в принципе, есть уже не то.
Не, подвески здесь нет. Здесь все жестко сделано. То есть ни пружин, ни амортизаторов, ничего нет. То есть, когда ты едешь вот по таким вот колдобинам, по небольшим, тебя начинает растрясывать себя вот так вот. Боишься за то, чтобы у тебя груз с вил не упал. Поэтому приходится поаккуратнее ездить. Так, в принципе, залазишь. О, удобненько так. Сидушечка. Сидушечка у нас немножко пружинит. Ну, такое все. Простое, то есть никаких излишеств, ничего такого нет. Ну, тут что-то, вот я смотрю, предусмотрено еще два места еще под два рычага, но они... Наверное, что-то еще можно было сюда навесить. Самое непривычное, это, конечно, вот реально, что это поворотные колеса задние. С непривычки охреневаешь. Почему так? Ну вот он, получается, моторный у нас отсек. Опа. Вот движочек. Дизельный, безнаддувный обычно. Чтобы эту штуку завести, это целая песня. Аккумулятор здесь вечно севший. Для того, чтобы ее завести, нужно подключить сначала питание на аккумулятор или поставить нормальный аккумулятор, отсоединить тут патрубок, поджечь газетку, с этой газеткой подойти сюда и начать заводить. По-другому она не заводится. Как я рассказывал, сначала нужно подключить питание на аккумулятор, потому что он постоянно садится. Начинаем. Сжигаем газетку. Сжигаем газетку. Побольше газетки, чтобы горело. Вот только вот так вот он заводится. По-другому никак. Ой. И глушится она очень интересным способом. Не ключом зажигания, а вот здесь вот есть такой тросик. Его дергаешь, он не дергаешь, а вот надо вытащить и подержать. Получается, перекрывается насос. Подача воздуха и топлива прекращается, и тогда он глушится. А так просто, если повернуть ключ обратно, он ни хрена не заглушится. Ну что, поехали кататься. Так, ну вот мы здесь оказались, за рулем этого агрегата. Ну что, у нас приборы здесь вот, топливо, баки напряжения, аккумулятор здесь вообще дохнет сразу. Так что если мы заглушим сейчас, мы больше не заведемся. Ну и температура окружающей жидкости, которая тоже не работает. Ведь работает ничего, потому что машине уже 29 лет. Так, самое интересное, газом мы здесь пользоваться не будем, потому что здесь это дизельный движок, она прет и так. Как переключает скорость? Вот у нас сцепление, скорость переключается здесь, то есть здесь два диапазона. Тут либо вперед, либо назад. Вот, переключаем так. И поехали мы вперед. Включаем обратно. Вот, мы поехали обратно. Самое неудобное это то, что колеса поворотные находятся сзади. Поэтому с первого раза непривычно. Приходится действовать так, как будто ты едешь задним ходом. Руль настолько легкий, что ты не чувствуешь того момента, когда ты поворачиваешь. Так. Остальное. Как у нас действует, получается, подъемный механизм? Вот две ручки. Вверх-вниз, вот вверх-вниз. И наклон вперед-назад. То есть сейчас. Да и туда. То есть вот, мы все опустили. Можем отъезжать. Таким же макаром подъезжаем сюда обратно.
ладно. Наклоняем и поднимаем. В принципе, ничего сложного. Это вы знаете как? Это как игрушка для детей, в принципе. Всякие там рычажки, педальки. Вот как вот в детстве были, да, всякие трактора там, или что-нибудь еще, какая-то техника строительная, типа на пульте управления. Здесь то же самое. Только все это в большем масштабе. Ой, блин, давай прокатимся, что чуть-чуть. И так, приподняли чуть повыше и поехали. Самое неудобное это ездить, это трындец, как здесь ездить неудобно. Вперед как будто задом, задом как будто передом. Блин, я себя... Давай развернемся. Вот реально, ты ощущаешься как маленький ребенок. Интересно. До ужаса. На такой технике ни разу не ездил. Все. Курс молодого бойца окончен. Можно идти на склады работать погрузчиком, блин. На самом деле высота башни здесь где-то 4,5 метра. Давайте попробуем поднять ее. Все это дело приводится гидронасосом, то есть здесь все гидравлика. Интересно, сколько упаду. То есть вот мачта, а поднимается где-то на высоту. Сейчас, как максимально поднимается, а? Ну вот, где-то 4. Вообще, у него по спецификациям это 4,5 метра должно быть. Ну где-то так и есть. Это уровень 2-го или даже, может быть, 3-го этажа. То есть поднимается все высоко. Ну и уголок специально здесь регулируется, чтобы здесь ничего не опрокинулось. Опять развернемся. Единственный минус здесь, то что подвески в принципе здесь нет. Поэтому на кочках, таких как здесь, все разбалтывает ужасно.
вам, дорогие друзья, огромное спасибо за просмотр. Ставьте обязательно лайки, подписывайтесь на наш канал, комментируйте. Это был не последний тест у нас спецтехники, потому что мы придумаем что-нибудь еще новенькое. В принципе, ожидайте новых видео в скором времени. Вас ждет очень много всяких интересных роликов, приколов. Пока!